Salam uşaqlar, bugün rus dili 8-ci sinif üçündür və bizim 6-cı dərsimizdir. Vremya, vremya yəni vaxt, zaman, saat deməkdir. Yeni sözlərimiz var, yeni sözləri də tərcümə edim sizə. Оправдываться, оправдываться bu təmizə çıxmaq, doğru məsələn çıxmaq da özünü təmizə çıxartmaq deməkdir. Кораблекрушение, кораблекрушение gəmi qəzasıdır. Много значит, yəni çox şey deməkdir. Учитывать, nəzərə almaq, махнуть рукой, əli ilə yelləmək, экипаж, экипаждır. Və burada yeni mesajlar var, uşaqlar. Оно превращает вчера в сегодня, а сегодня становится завтра. Deyir ki, dünəni bugünə çevirir, bugünü də sabaha çevirir. Əlbəttə ki, vaxtdır. Оно может промелькнуть, как миг, но может длиться целую вечность. Bir an kimi yanıp sönə bilər, amma sonsuza qədər də davam edə bilər. Оно понятие абстрактное. Его не увидишь глазами, не пощупаешь руками. Bu mücərrəd anlayışıdır. Onu gözünlə görə bilməyəsən, əlində də hiss edə bilmirsən. В детстве человеку кажется, что его очень много, а взрослым почти всегда его не хватает. Uşaqlıqda insana elə gəlir ki, vaxt çoxdur. Amma böyüklərə demək olar ki, heç vaxt o çatmır. Yəni, vaxt çatmır. Birinci tapşırıqda da uşaqlar burada sinonimlər bu sözlərin, tərcümə etdiyim yeni sözlərin sinonimləridir. Yaxın mənalısız, yəni, belə deyək də, izahıdır. Оправдываться, доказывать свою правоту, кораблекрушение, гибель корабля, много значит, имеет большое значение, учитывать, деməli, принимать во внимание, махнуть рукой, перестать обращать внимание, экипаж, команда, личный состав. Və keçirik uşaqlar. Tak, şifahi şəkildə olanları mən keçirəm uşaqlar. Onu müəllimlərlə işləyirsiniz. Çünki şifahi şəkildədir burada. Və 5-ci tapşırıqda yeni bir mətnimiz var. Vremya, vaxt. Və gəlin onu oxuyaq və tərcümə edək. Vremya. Два мальчика стояли на улице под часами и разговаривали. İki uşaq, deməli, çöldə durub, saatin altında danışırdılar. Söhbət edirdilər. Я не решил пример, потому что он был очень сложно, оправдался Юра. Оправдывался Юра. Deyir ki, mən məsələni həll etməliyim, çünki çox, yəni, mürəkkəb idi, çox çətin idi, deyə dedi Yura. Özün, yəni, belə deyək də, təmizə çıxartmaq istəyirdi ki, yəni, mən ona görə etmədim. А я, потому что там были очень большие числа, сказал Олег. Мен де деди ки, чунки орда бёйк рэгэмлер вар эди, деди Олег. Мы можем решить его вместе, у нас ещё есть время. Бу мэсэлэны дир биз бирбиликте хэлледе билярих, деди. Вахтымыз вар. Часы на улице показывали половину восьмого. Саат, демэли, чёлдэки саат, сэккизин ярысыны гёстерирди. У нас целых полчаса, сказал Юра. Бизим хэлэ бир ярым саатымыз вар, деди Юра. За это время летчик может перевести пассажиров из одного города в другой. Bu müddət ərzində pilot bir şəhərdən digər şəhərinə sərnişin daşıya bilər. А мой дядя капитан во время кораблекрушения за 20 минут успел посадить спасательные лодки весь экипаж. Deyir ki, mənim də əmim kapitandır. Gəmi gəzintisi zamanı yox, qəzası zamanı, qəmi qəzası zamanı 20 dəqiqə deyir ki, bütün həyatı xilas etmə qayıqlara yerləşdirə bildiyim. Da, što tam za 20? Deyir ki, 20 dəqiqə nədir ki, skazal Yura dedim. İnaqda 5-10 minut mnoga značit. 5-10 dəqiqə çox şey deməkdir. Nada tolko uçitavit každuyu minutu. Gərək deyir, hər dəqiqə nəzərə almaq lazımdır. А вот случай, deyir ki, da mən də sizə bir hadisə danışım. Во время одного соревнования, bir, deyir ki, yarışma zamanı, много интересных случаев вспомнили мальчики. Və çoxlu deyir ki, bax, belə hadisələrə xatırladılar uşaqlar. А я знаю, mən də bilirəm, Олег вдруг остановился и взглянул на часы. Олег birdən dayandı və saata baxdı. Ровно 8, düz 8 idi. Юра ахну, Юра... Çox belə, yəni, ax elədi də, yəni, belə deyə. Bijim,
«Гачах», – сказал Юра. «Гачах», – деді Юра. «Мы опоздали в школу. Без мектебе кечихтих». «А как же пример?» – испуганно спросил Олег. «Без мэсэля не тяды», – деді Олег. Юра на бегу только махнул рукой. Юра да гачар чан әліні еллады. Апелі по Валентине Асеевой. «Инди ушақлар нейна мәлейх бурда біз?» «Бурда суаллар бар». Біз оқыдуғ, тарджима етті, паша чудой сөйпәт нәдән кедір. «Куда шли мальчики?» «Куда шли мальчики?» «Мальчики шли в школу». Дүзді мі? «Мәктәбә кедірділер». «Что они решили сделать вместе?» «Дерге олар не әйтмә істәділер?» «Әбәттә ки, бұл хәл әйтмә істәділер ки, мәсәләні». «Они решили сделать домашнее задание». Эләдәт ия білерей. «Почему они задержались на улице?» «Не дерге чөлдә қалдыла?» «Чөнки бір-бірінә хадисә таныштылар да олар». «Потому что они рассказывали друг другу истории, интересные истории». «О чем говорили друзья?» «Нәдән сөйпәт кедірді?» Яни бурда демей олар ки, нәдән сөйпәт кедірділер достар? Әлбәттә ки, дедейм кеме. Они рассказывали интересные истории. Да, бурда да, бу шәкелді дия білерсіңіз. «Почему мальчики опоздали в школу?» «Ния дейр ки, олар мәктәбә кечіктілер». Әлбәттә ки, чүнкі бір-біріне хадисә танышырдыса, бірі танышты, о, бірісі танышты. Бақ, бұл шәкілді она көрі де. Яни, олар қалдылар. Бақ, бұл шәкілді демәлі өзіңіз нішвай шәкілді дия білерсіңіз. Вә еді де. Какой вариант является ответом на вопрос, почему мальчики не заметили, как быстро пролетело время? Их беседа была очень интересной. Я Б варианта. Чунки он ларен сюэпэдэ чох марахлы иди, да? Бір-біріне ахы марахлы бір хадисалар таншырды. Она көрі да, онлар беле дейді, вақтын нәтер кештейіні баша... Нәтер дейім сізе? Яни, вақтын нәтер тез кештейіні баша түшмәділер. Чунки чох марахлы, демәлі, сөйпәт едірділер. Дия, их беседа была очень интересная, дия сече білерсіңіз. Так, 8-9-10 бұл дінләмәді. Вән 11-інде тапшырықта ұшақлар. Данный в скоку прилагательный поставьте родителям падежи и спешите предложение. Демәлі, бұрда сифәттер берліпті ұшақлар. Онлары дүзгін шәкілді родителіні падежді язмалайық. Келіңінді язақ. Аға, әр сөзі мән яздым бұра. Во время страшного кораблекрушения спаслись все члены экипажа. Дәшәтлі кәмі кәзәсі заманы бүтін экипаж үзіләрі хіләс еділіпті. Икінзі дә ұшақлар. Учитель терпеливо выслушал оправдание ленивого ученика. Какого? Ленивого. Демәлі, дейір ки, мәлі, тәмбәл шагердің бағанәсіні сәбірлі құлағы асты. Детские мечты много значит для юных художников. Дейір ки, ұшақ қаяллары кәнс рәссамлар үшін шоқ шей демәктір. Они погрузили вещи в машины, доехали до нового дома. Дейір ки, онлар әшелары машина юклейіп, ені евәк еттілер. Составители программы учитывают все потребности современной медицины. Бұрда программ тәртіптілерін, муасир тіббейін бүтін етіяцылары нәзірі алылар. Она стояла возле старой башни и махала им рукой. О, кёхна гюлляны янында даяны, онлара елдерді да, әледірді. Сонра капитан старого экипажа получил награду. Дерки кёхна экипажын капитаны мүкафат алды. Бақ, белә ұшақлар. Так, кечей нөвбәті тапшырығымыза. Бә ұшақлар, бұрда да склонение имен прилагательных. Бұрда да сфәтін халламасы. Это изменение прилагательного мужского, женского и среднего рода по падежам в формах единственного и множественного числа. Демәлі, именительный падежда. Кші дензінді оланда, қадын дензінді, орта вә джәмдәне де олыр. Суаллары, какой именительный, какая, какой, какие вә сонлықлары не де ола білер, оны білерсіңіз. Родительный падежын суалы, какого мужской родта? Какой женский род там? Какого
средний род там, ве множественное число каких? Например, родительное красивого города. Какого города? Красивого. Красивой природы. Природы какой? Красивой. Красивого села. Села какого? Красивого. И каких? Картин каких? Красивых. Инде он и чинжи тапшырыгы эйнен бушакилда илеме. Без язмалы их. Демели, выполните задание по образцу и запишите. Смелый экипаж. Какого экипажа? Смелого дия. Бушакилда. Язмалы их шахлар. Келин язах. Угу. Важного груза. Груза какого важного? Чунки груз сөзі ұшақлар кіші динсіндәді. Оны гюра какого дия суал верих біз. Сура срочного дела. Дело сөзі орта динса айды. О, дело олур. Дело диянда біз орта динса. Онда какого дия суал верих. Дело какого? Срочного. Часы. Бұрда уже джамдады часы сөзі. Альбетта ки каких? Часов каких? Точных. Страшные тайны. Тайна сөзі кадан зинсінда. Она гюра суал какой-то. Какой тайны? Страшной. Тревожного часа. Часа какого? Тревожного. Команды какой? Опытной. Минуты какой? Последней. Прогулок каких? Приятных. Тяжелого кораблекрушения. Кораблекрушения какого? Тяжелого. Компьютерного кабинета. Кабинета какого? Компьютерного. Ахпуща кельдатымяли, без язмалых. Саулун шахлар, гюршарий.